Чому пожежна машина червона? Хто такий рятувальник та який номер служби порятунку? На ці питання здавалося б знає відповіді кожен, але не кожний дорослий знає саме правильну відповідь. Тому до дня працівників пожежної охорони запитаємо про це у дошкільнят. Ходімо. Почему у машины, пожарной у машины красного цвета? Потому что, чтобы машины пропускали пожарных машин и огонь красный. А, то есть, если пожарная машина была зеленая, ее бы не пропускала? Да. То а зачем пожарным бусам? Чтобы быть сильным. Чтобы быть сильным? И красивым. Вот так. То есть, я без условий, я слабак. Но мы служили спасения, знаешь? один? Ты моя спрашиваешь или отвечаешь сейчас? Спрашиваю. Спрашиваю? А я сам не знаю. Настоящих пожарных бачил когда нибудь угу. Да? Когда? Ну, я видел на стадионе. А я? А? А я. <свят> а как ты думаешь, а, а пожарные пожарный носить в Угу. А зачем он им? Чтобы не сгорел нос, чтобы были красивыми и сильными. Кем ты хочешь стать, когда вырастешь? Бэтменом. как тебя вызвать, если беда, если что? Номер Бэтмена 109. Як ты думаешь, что это такой? Пожарный. Пожарный? Угу. А ч он желтый, как банан? Может это миньон? Мне кажется, это пожарная, потому что у него маска. А ты думаешь, что вот это вот такое? Значки. Какие значки? У моя тоже такие значки есть. Думаешь, что вот означает? Что это пожарная? Это новый значок Бэтмена будет. Вот это? Да. Не нравится? Нормально. А как ты думаешь, сколько пожарный получает зарплату? 101. У пожарных вот такая зарплата. Молодец. За, за такую зарплату ты сразу становишься капитаном службы цивильного захвата. Я вас поздравляю. <связь> Да. Товарищ капитан, марш на рабочее место. Ну, какое? Все, не знаю, ты же уже работаешь в нашей структуре. Беги, давай, все, туши пожары. Где я работаю? На пожаре. На пожарке? Да. да? А да. Где ты где работаешь? Модельное агентство. Какие номер службы по ретон? 101. Точно? Да. Да? Да. А да. как позвонить? номер Бэтмена 109. А какого цвета пожарные машины? Красного. А, а чего пожарные машины красного цвета? Чтобы замечали. А если бы она была фиолетовая, им не замечала? Да. Не замечала? Нет. А если, допустим, она была фиолетовая, но в белую крапинку? Тоже бы не замечала? Нет. А я его стукну. Он станет фиолетовый. Кратенько. Чем можно потушить огонь? Пеною. Специальным порошком. Если потушить, если потушить водой, то пожар еще усилится. А была бы зеленая? Не замечали. Желтая? Нет. Серо-буро-малиновая? Нет салатовая? Нет. Красная? Да. Кто сильнее, Джеки Чан или пожарный? Пожарник. Пожарный сильнее, чем Джеки Чан? Да. А что, как вы Джеки Чану сделаете? Я вообще не знаю, кто такой Джеки Чан. Как ты думаешь, зачем пожарному вуса? Чтобы быть, чтобы быть сильным, красивым. То есть, если пожарный без усов, он слабак и некрасивый. Некрасивый? красивий? Не. Що ти будеш робити, якщо вдруг пожар? Буду набирати номер 101. Пожарний, коли приїжджає на визов, так? Mm -hmm. в якому костюмі должен бути одітий? Mm -hmm. в, в защитному костюмі, щоб не перегоріти. Що входить в костюм пожарного? Ручка, кишені. Так. Це я каска. На куртці кишені. Просто кармани? Да, просто кармани пусті. Ти міжу ползати агнегасником? Як ним ползатися? Я А можеш показати, як люди панікують на пожежі? А, допомогите, пожежа. А як ти думаєш, чим пожежники займаються на роботі? Тушать пожар. И все ж пошают. Чем пожар тушат огонь? Водой. И что? Пенкой. А? Настоящих пожарных бачил когда-нибудь? Да. Когда? Сегодня. Хорош. Или ты не про меня? Про вас. Є. Якщо у пожарного є вуса, зачем за чим йому вуса? Щоб бути сіним і мужнім. Ага. Тобто, якщо у пожарного немає усов, то він не сильний і не мужний? Mm -mm. Ні. Ти знаєш, що у нас 17 квітня Велике свято? Да. Яке? Пашка. А що б ти побажав би пожежним на їхнє професійне свято? Бути цінним і осінь красивим. Як ти думаєш, що це таке? Прапор. Якої страни? країни Стрини пожежників. А де знаходиться страна пожежних? В Украине. По конкретней. Mm. Да. Он собирает мусор. мусор. Человек, убирающий мусор? Да. С праздником вас? Да. И ваш с праздником. Зачем пожарному мусор? Чтобы быть смелым. Uh -huh. Чтобы быть сильным. Чтобы быть красивым. І умний. Ж, все, якщо немає вуз, то цих всіх якостей немає, да? Ти коли-небудь бачила настоящого з пожарного? Бачила. Де? Тут. Якого цвета пожарна машина? Червоного. А чого іменно червоного, а не фіолетового. Тому що червоний. А якщо був би салатовий пожар? Машина була салатове. б ти пожелала всім пожарним. Здоров'я, і... щастя, хай все буде хорошо. А от якщо у пожарного є уси, зачем вони йому? Щоб бути молодим, синим, красивим і модним. Як ти думаєш, що це таке? Це, це шкодна карточка. Писаю Всем пожарным здоровья и поменьше пожар. Работает. Фокус есть? Вроде да. Что, Что это такое? Пока ты ее не удирал, все, был мой погон. Каким должен быть пожарным? <laughs> Нет, одно правило забыл. Зачем пожарнику усы? Знаешь, что это такое? Что за такое? Это погон. Ну, я с ним красивый, я же капитан службы цивильного захвата. Вот такая вещь, не тушите. А баловаться и с огнями можно? С огнями баловаться нельзя. Главное позвонить пожарным и все будет хорошо. Все, я могу быть свободен? Угу. Спасибо.